Здравствуйте, с вами в эфире Kidsville TV. Сегодня мы поговорим про сладости. У нас в эфире одни из самых маленьких жителей нашего города, и сейчас мы с ними познакомимся. Как вас зовут? Надя. Надя, очень приятно а вас. Даша. Скажите, Надя, вы любите сладости? Да. А какие сладости ваши самые любимые? Да. Конфеты любишь? Да. А мороженое? Нет. Хорошо. А ты любишь сладости? Да. А что вкуснее, мороженое или конфеты? Мороженое. А почему ты так считаешь? Потому что оно полезное из молока? Да. Хорошо. А как ты считаешь, будет плохо, если съесть за один раз 10 пачек мороженого? Да. А что будет болеть? Живот. Живочек, нельзя кушать. А какое мороженое ты любишь? Да. Клубничное любишь? Да. Хорошо. А кто тебе покупает мороженое и конфетки? Да. Папа покупает? Да. А мама? Мама покупает? Да. Хорошо. Как часто ты кушаешь сладости? Чуть-чуть. Чуть-чуть кушаешь? Не очень часто. А кто тебе покупает сладости? Мама. Хорошо, а расскажи, что ты любишь сладкого больше всего? Мороженое, кукурузное Морожено. кукурузные палочки, ты говорила, да? Мороженое. Хорошо. Любишь шоколад? Да. Сколько можешь скушать шоколада? Много? Делка. Очень много? Да. Хорошо. А ты любишь шоколад? Да. Смотри, в шоколад добавляют орехи, сухофрукты и фруктовые начинки. Что ты любишь больше всего? Яблоко. Ты любишь шоколад с яблоком? Хорошо. А скажи, пожалуйста, какие любишь ты конфетки кушать? Любые. Любые, лишь бы конфеты. Да? Да. А много-много кушаешь сладостей? Да. Сколько? Один. Один в день. А родители нам часто говорят, что много шоколада кушать нельзя, потому что сладкое портит зубки. Как ты думаешь, это правда или они так говорят, чтобы себе побольше сладостей оставить? Правда. То есть они не прячут сладости или прячут? Прячут. Прячут сладости? Куда? Знаешь, где они прячут? Высоко. Ага. Так ты уже знаешь все тайники, да? И уже там сама конфетки забираешь, да? Нет, не забираешь? Нет. А сестричку угощаешь конфетками? Да. Хорошо. А ты когда скушаешь шоколадку, ты веселая? Да. У тебя хорошее настроение, да. да? Смотри, ученые говорят, что если скушать шоколад, ты сразу становишься счастливым. Это правда или нет? Нет. Ну то есть, когда ты скушаешь шоколадку, ты в принципе ничего не меняется и ты ничего не поднимается настроение, нет? Нет. Или поднимается? Нет. Нет. А скажи всем, сейчас у нас будет заканчиваться ток-шоу и мы будем прощаться. Скажи всем пока-пока в камеру. И ты попрощайся, говорит, до, до свидания. Это была передача Kidsville э, про сладости. До встречи в следующих выпусках.